Так, как получить субсидию, да? Как заполнить вот это заявление? Так, первое, проверьте условия. Компания или индивидуальный предприниматель на 1 марта 2020 года в реестр малого и среднего предпринимательства. Компания или индивидуальный предприниматель по КВЭД входит в перечень пострадавших отраслей экономики. Компания не находится в процессе ликвидации, в процедуре банкротства. Компания или индивидуальный предприниматель по состоянию на 1 марта не имеет задолженности по налогам, условия должны быть, да? Компания или индивидуальным предпринимателям до 15 апреля подана отчетность за март 2020 года в органы пенсионного фонда. Количество работников компании в апреле-мае составляет не менее 90% по отношению к марту 2020 года. Внимание! Не забудьте до 15 мая, до 15 июня сдать ПФР отчетность по занятости. За апрель и май 2020 года, чем раньше будет сдана отчетность, тем раньше будет произведена выплата. Ну что ж, давайте попробуем записать это самое заявление. Заявление можно заполнить в личном кабинете юрлица, раздел подачи заявления, или индивидуальный предприниматель, раздел сервисы. Заявление можно заполнить на сайте ФНС России, в этом случае после формирования распечатать его для отправки по почте. Внимание! Правильно укажите реквизиты расчетного счета в банке. Значит так, если мы в личном кабинете не будем заполнять, то мы это должны будем распечатать и донести до службы налоговой. Да? Давайте попробуем мы это дело сейчас сформировать и отправить до ФНС. Сформировать заявление на получение. Так, ИНН заполняем, друзья. ИНН. Я набираю свой ИНН. Вы тоже свой ИНН набираете. 34 703. Вы набираете. Так, 143 506 034. Так, 713. Записала ИНН. Так, код месяца апрель пишем. Банковские реквизиты. ДИК. Так. У нас расчетный счет находится в Сбербанке. Поэтому это оттуда берем. Тут только будьте внимательны при заполнении, хорошо? Чтобы не запутаться и не запутать этих товарищей. Так, реквизиты 049. 49. БИК заполняем. 805. 609. Дальше двигаемся. Так. Расчетный счет. Номер счета пишем. Будьте внимательны. 281 27 6 5 нулей. 74. Поехали дальше. Автоматически заполняет. Хорошо, он заполнит. Давайте проверим. Нормально. Так. ИНН КПП банка. Корректное значение можно уточнить на сайте банка. ИНН КПП банка. Так, ИНН. 1053
93. Так, косая линия. КПП. 143, 502. Так, подписал заявление руководитель организации ИП. Руководитель. Окей. Очень хорошо. Фамилия, имя, сформировать заявление. Появляется сформировать заявление. Заявление сформировано. Скачайте его на ваше устройство, распечатайте заявление, подпишите. По почте заявление следует направить в налоговый орган по месту нахождения организации или месту жительства. Ну что ж, друзья, начинаем скачивать заявление. Нажимаю заявление. И сейчас это заявление у меня уже появилось. Так, показать папки. Я его хочу сейчас сохранить в компьютере. И потом мы его распечатаем. И нужно будет... Сегодня же понедельник, да? Завтра утром, наверное, соберемся. Или сегодня после обеда. Отправить это дело. Так, копировать. Сейчас давайте я это дело поставлю сюда на рабочий стол. Ставить. Вот оно появилось. Сейчас я открою. Чтобы далеко не ходить, заявление открываю. И давайте посмотрим, что это за заявление. Видите, как хорошо. Автоматически оно поставило. Слепцова, ИНН, заявление. Прошу предоставить. Так, код месяца тут пишет, указано субсидию, прошу перечислить на расчетный счет, видите, да, получатель Слепцова Италина, Слепцова, реквизиты, дата, сегодняшним числом подпишем. И сегодня вот это заявление, друзья, мне нужно будет, можно будет отнести в налоговое отделение, это у нас на 202 микрорайоне, да, там специально из бокса, туда вот это дело положить. Все. Пользуйтесь видео. Если вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канале. Фишки такие тоже будут опубликованы на нашем канале. Пока-пока, до встречи, индивидуальные предприниматели. Пользуйтесь этой помощью государства.